опять уже море штормит. Такой вот прибой. Вода теплая, народ еще купается. Людей мало еще. Уже. Я сейчас на другом пляже, чуть дальше от порта, метров 500 на Лисках. Тут немного глубже, и волны здесь больше. Пляж здесь после прибоя вот такой вот грязный, водоросли нанесло. Весь берег в кострах. Здесь поглубже, чем возле порта. Здесь даже вот такие вот вышки стоят. Такие вот. Походу с них спускаются в воду. Так, кто-то меня спрашивал, сука, лежаки стоят 25 гривен, по-моему, час, а 80 гривен день. Вот так вот. Пивасик здесь. Литрочек стоит 33 гривны. Маржо от 15. Вот так вот. Жилье здесь на берегу. Ну вот в этих вот домиках, видите, да? Жилье здесь от 150 гривен с человека. Вот такие вот дела. Так, буду я походу домой идти, потому что уже холодно, уже смеркалось, пора домой. Всем пока.